Обратно палят. Резина черная, цыгане. Вот только они палят. Уже куда только не обращались. Администрация, МЧС звонили, полиция уже приходила. Бесполезно. И дым черный, и дышать невозможно. И вон, смотрите, какой костер. Огонь. Там вообще страшно около своего дома. Бесполезно. Ноль реакции. Вот, поселок. Не дай бог. Дома строятся. Там уже построились некоторые и здесь, в округе. Бесполезно. Что говори цыганам, что не говори. Подходили и говорили, и обращались. Бесполезно. Дым он черный валит около дома прямо. Огонь.